Привіт, друзі, це ваш улюблений подкаст Українська Каліфорнійка та, шаман. та Кіт, який тільки що м'явкнув. Такіт Батон сьогодні буде гостем. Добре, добре, будеш хостом, не гостем. Вибачте, вибачте, пробачте. Привіт всім. Ми сьогодні вирішили поговорити про одне зі свят колеса року, правда? Так вона називається Максим. Так, да, да, колеса року. Угу. И сегодня мы будем говорить про весеннее равнодення. Скажи, будь ласка, что это вообще за свято такое, да? Кстати, в этом году оно астрономически приходится на 20 марта. Да имейте это в виду если сейчас там что-то делать в этот день. Угу. Значит, весеннее равноденствие – это один из четырех главных праздников года. Когда мы говорили вот о зимнем солнцестоянии, то я Немножко рассказывал о том, что такое колесо года, как движется энергия. И о том, что есть четыре главных праздника. Какие-то праздники это весеннее и осеннее равноденствие, и зимнее и летнее солнцестояние. А ну, также такие парни, парни полярные. Да, можно Все так да. сказать: полярные, да, такие. Ну и плюс четыре промежуточных. Угу. Значит, вот как раз мы подошли к одному из главных праздников. В этот праздник происходит уравновешивание не только дня и ночи как мы это видим. А также уравновешивание сил огня и льда, которые взаимодействуют в течение года друг с другом, то нарастая, то уменьшаясь, то находясь в равновесии, как вот в знаке иньян китайской угу. философии. То можно сказать, что это свято инь иньян в каком-то смысле. А, да, наверное, да, что это действительно в этот момент это такая точка равновесия инь-ян. Угу. И в отличие от многих Других праздников, которые придумали люди, этот праздник он носит сугубо астрономический характер, поэтому его частью нельзя никуда перенести и как-то на него повлиять общественным мнением. То есть он происходит независимо от того, что об этом думают люди. Любое астрономическое событие вызывает всегда изменение энергии в природе. Ну, Саша, и... э, тот день, когда у нас день до равнины ночи, правильно? Да, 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 все верно, да. То есть можно сказать, что с этого дня вот как раз начинается увеличение дня, и поэтому и этот день также еще называют астрономическое, начало астрономической весны. Ну, жители Северного полушария, вот средний широт особенно, могут заметить, что действительно по-настоящему именно теплеть обычно начинают с, вот, как раз примерно с весеннего равноденствия. Уже прям mm -hmm. так реально, реально становится тепло. Поэтому этот праздник, конечно, природный, и Сила природи, як і інші праздники, дуже сильно впливає на чоловіка. Ну так, да, ну по суті, це є, свято... це є свято Батон. Підеш в кімнату. Батон уже відчув це свято і хоче святкувати його на вулиці. Кошки його чувствують намного раніше, ніж люди. Так, березне, березневі свята. Може, вони так знаєш, типу, і святкують якраз. Uh, забула, про що хотіла сказати. Окей. Okay. Uh, тобто, це, це свято uh, пробудження природи, правильно, да? yeah. но, но от я от тільки що подумала, що в принципі насправді воно може і святкується і десь перекликається з іншими святами, да? там як Масляна, і от там пов'язана з, з релігіозними всякими іншими святами. Да? Ну, але воно не таке веселе, звісно, як восени. Yeah. Ну да, но это именно сейчас так. В принципе, если мы посмотрим на обряды масленицы, то они тоже достаточно веселые были. Uh -huh. ну, там разнообразные всякие мероприятия проводились. Ну, разумеется, вкусные, да, там и всякие там сжигания чего, всего там на свете. Uh -huh. Но это достаточно такой был веселый праздник, потому что, по сути, у многих народов он означал начало года. Например, в хакасской традиции он носит название вот, голова года переводится, или вот, вот у других северных народов тоже как начало года, голова года. Угу. Это, это вообще на самом деле логично, потому что, наверное, правильно отсчитывает начало года с, именно с пробуждения природы. Вот, это и есть как бы истинное начало. Мы отмечаем Новый год посреди зимы, в принципе. Но он у нас больше привязан как бы к зимнему солнцестоянию. Но в целом конечно логика есть праздновать новый год именно весной конечно и не зря кстати это еще время считалось также временем начинания каких-то вот которые обдумывались зимой вынашивались там какие-то замыслы и вот как раз mm -hmm. вместе с пробуждением природы ну и начинали, на вот, сети, воплощаться. Mm -hmm. ну и не только да пассивная, но а также если там для жителей города которые не связаны напрямую с именно культурой mm -hmm. земледелия это может быть как начало Вопросіння якихось проєктів довго обдумуваних, зимою, наприклад. Угу. Тобто, в принципі, е, і це гарний час для цього, правильно да, розумієш? Да, Лю да. Люди е, навіть просто спиритуально ти стаєш більш творчим. Ну, і це насправді так є, тому що коли день стає більший, якось е, більш радісно е, стає на душі, правильно. Yes, no. Ты уже да. не, не спишь, ты yes, no. вранце проснулся, пришел на работу, а темно, э, пришел с работы темно, так ни бы ты и взагалі не жив. Да. Конечно, очень важно, это также биологическое, ну, скажем, больше света, да, у человека процессы в организме уже происходят другие. Но если, например, говорить с энергетической точки зрения, то когда в природе все начинает ускоряться, а это именно ускорение. То есть соки начинают бежать, там, да, все начинает, как я помню, вот у меня есть любимая ну, отрывок о школьных сочинений, ну, я думаю, многие слушатели знают, прямо есть сборники отрывков о школьных сочинений, смешные всякие, как дети там пишут всякую чушь, ну, не намеренно, конечно. И вот один из, и вот один из моих любимых отрывков как раз касается весны, что наступила весна, все зазеленело и закукарекало. Это, да, примерно вот Представит о себе такой процесс, то все действительно ускоряется, такое все много, так сказать, шума становится, да, всего. Конечно же, это не может не влиять на человека, потому что, несмотря на то, что люди достаточно сильно отдалились от природы, в городах, особенно больших, да, но все равно природа влияет на человека, человеку некуда деваться от нее. Потому что даже эти же самые города стоят все равно где, на земле. Uh -huh. Под этим всем асфальтом и дымами, там везде земля. Никуда она не делась. Я сам проводил, так сказать, ну, свои наблюдения, вот смотрел и так читал об этом, что э, действительно весной наступают разного рода кризисы у людей. Кризис связан, то есть это не только, да, вот мы говорили немножко позитивно позитивном таком аспекте, там воплощение замысла все такое, но это также могут быть и кризисы, то есть это могут быть разного рода ситуации, когда энергии, например, слишком много, чем человек может пропустить, либо он к этому не готов, либо эта энергия, например как это тоже часто бывает, подняла что-то, что долго скрывалось или долго откладывалось, и это проявилось вот именно. То есть вот mm -hmm. в этом, вот такие межсезоньи, вот как весна, осень, проявляется как раз очень много. Обычно это такие периоды непростые. То есть несмотря на то, что люди любят там и весну, и осень, но периоды в целом как бы энергетически непростые. Зимой и летом проще, потому что там ну, больше стабильная, такой стабильная, более спокойная энергия. Вот mm -hmm. и весной и осенью такая бурлящая. Весна да, и осень переходят между головными да. сезонами, да, когда жарко, а да. коли тебе холодно. Ну, у человека тоже внутри может происходить вот такие подобные процессы. Давно уже известно, например, что большинство увольнений вот, на крупных предприятиях, они приходят как раз на весну и осень. Реструктуризации разного рода, какие-то там кадровые изменения, например, затмение каких-то руководителей, там, начинается всякая разная там происходить хорошие не очень вот это в основном происходит именно вот в эти периоды чаще всего это не случайно ну, это тоже проявление так я думаю что оно проявляется так природнее и в принципе Є тут і звичайна життєва штука, чому так робиться, да тому що всі бюджети склали десь перед Новим роком, затвердили їх, і ось якщо когось треба звільняти, то треба це робити весною, щоб влітку, коли всі так трошечки розслаблені і не сильно працюють, щоб не годувати цей лишній рот. Але мені все одно здається, що це все було. Сперш сделано, чему, опять ж таки каких-то природных. Это такой современный манифест природы. Да, да, все правильно. Этот период очень хороший, правда, для того, чтобы изучать себя, чувствовать свои какие-то состояния, видеть их более ясно, потому что многое начинает проявляться действительно в человеке, становится более явным, открытым какие-то даже, ну скажем, состояния, которые условно люди называют негативными, там, и с темной стороны. Но это все дает возможность человеку это лучше изучить, лучше понять самого себя в целом. А, mm -hmm. Ну и вот эти темные стороны свои тоже знаешь. Я зараз может, пропростую одного из моих любимых профессоров. У нього теж є подкаст. Він дуже відомий ставні останні кілька років. Це Хуберман Леп і він нейро. А професор нейрології, здається, він говорив. Я була в нього на лекції один раз, він говорив про те, що насправді наш мозок навчається найбільше, робить оцей великий самий прорив, коли ми щось вирішуємо, якусь задачу, і ми не можемо її вирішити. Або ну там ми її вирішуємо якийсь час, і вона не піддається. І ми от е, відчуваємо цю фрустрацію, да, або це од недовольство. Угу. от, цей негативний момент. Але насправді. Саме в цей момент наш мозок навчається найбільше ми робимо найбільший прорив. Ага, і оце, да, до речі, ця да, фраза все. мені. Я не пам'ятаю більше нічого з цієї лекції. Я пам'ятаю тільки одну цю фразу, і коли в мене починається якась князь, яку я не можу вирішити, я така думаю: так, хуберман сказав, це науково доказано Ось так. Так, все правильно, можна йти так сказати. ну які ще можна. Вот значение еще перечислить, которое вот относится к этому дню, это, ну кроме того, что мы уже сказали, это рождение, потому что там птица яйца начинает откладывать, там животные размножаться и все такое. Вот это, естественно, жизненная сила, которая все это движет, да? угу. это творческое вдохновение, которое нужно человеку, чтобы какие-то проекты воплощать в жизнь. Это почитание природы, потому что природа возрождается, как бы просыпается, и, конечно же. Человек, и это все видит, радуется этому. Угу. Кроме этого, еще это был период очищения, когда избавлялись от ненужного, например, старых вещей сжигали их, или чистились энергетически, например, как в результате каких-то обрядов. Ну, и на ведь физически просто. Пости да, оці цій да, і да. те, що навіть якщо не говорити про релігійну складову да, що пісти якраз десь в цей час угу. починається теж, плюс-мінус, але і зимою люди менше їли, да, тому що да. в принципі менше їжі було. Було трьохразове питання середа, п'ятниця. Так. Этому да, обряды очищения, а также вот по некоторых традициях это считалось э, период, когда был зачат Первый Небесный Шаман, прародитель всех шаманов. О, Цезикава, расскажи, будь ласка, что это такое? Союз, от союза женщины и ворон. Mm. Да, ну именно как духа. Такое, как mm. можно сказать, непорочное такое зачатие. Вот. Но и это же, если так вернуться, да, или наоборот, вперед пойти к зимнему солнцестоянию, это же как раз вот считалось рождение этого Шумарно. О, чудо! Значить, ми будемо чекати вже першого небесного шамана. Да? Да, Шаман за... зачатый зачатий. <laughs> будемо да. чекати. <laughs> да, поэтому mm -hmm. тут, можна сказати, теж нека таку радисту Угу. Mm -hmm. а... в декабре. А скажи, будь ласка, конкретно, например, робиш ти в цей час, або що про це говорить шумані, да? найкраще um, провести цей час, які ритуалы, традиции? первое ритуали, традиції? я хотів би сказати, що... Что... Все праздники, известные сейчас нам, ну, например, как христианские праздники, они, как правило, чаще всего были привязаны к этим праздникам Колеса года, но в силу разных причин то ли это смена календарей, или, например, как вот из-за подвижных вот этих праздников типа Пасхи сместились сильно от своих первоначальных дат. И, в общем-то, весеннее равноденствие не исключение. С ним связывают по разным гипотезам два праздника еще, которые мы хорошо знаем. Первое это Масленица. Так. Например, в этом году его вообще отмечали в феврале. Ну, вот, ну, почему? Потому что масленица считывается Ран... от Пасхи, поэтому... А с этого а... года ранняя Пасха? Да, получается, что ранняя Пасха mm -hmm. и отсчитывается, ну, как бы до Пасхи там 56 дней, по-моему. Mm -hmm. Поэтому, но ну, на самом деле масленица, конечно, это был праздник как раз вот именно все ритуалы масленицы, вот, которые вы знаете, я думаю, многие там слышали или читали, или видели по телевизору там какие-то... Это а вот как было, раз даже. все эти... Да, или делали, да. Это все ритуалы как раз именно весеннего равноденствия встречи Нового года и почитания природы. Вот, второй праздник, который тоже некоторые исследователи связывают с весенним равноденствием, это Пасха. Вот. Mm -hmm. Может, так оно и есть, что просто в вот результате всех этих изменений оно все как-то так разделилось, расщепилось, получилось несколько разных праздников в mm -hmm. разное время. Ну так, ну, тут є, да. є такий момент, да? Пасха це Воскресіння Христа, тобто пере uh -huh. переродження, да? да. І це, в принципі, коли природа пробуджується, це ну, можна. Да, можна і так сказати, так. Вот. Да. Да. Ну і ми ж на Пасху, що? на Пасха ж залишилася дуже сильна язична составляюча. Разве mm -hmm. относяться, допустимо, христианські традиції, там, эти розкрашення іїст там, или... Сами Пасхи. Сами Пасхи. Это же совершенно не, относится, не имеет никакого отношения точно... До Христа, да. Да, да. и других там тоже сохранились в христианских праздниках языческие такие Складовые, мотивы. Поэтому ну те же там яйца, да, это очень большой символизм, яйцо вообще универсальный символизм. Там. Оно ну, может действительно относиться как, как символ да, вот, плодородия, тоже, там, новой жизни, рождения. Початку. Это же как раз да, начало, да. То есть это же есть весеннее равноденствие, это его смысл как раз. Но если говорить именно о шаманизме, то mm -hmm. шаманские обряды они чаще всего, неважно, какой праздник. <laughs> самое главное, его составляющая – это огонь всегда. Да. Мы уже uh -huh. об, об огне говорили немного там, в одном из подкастов или много даже. Огонь, да, мы много говорили. Так что, если да, вы да, не слушали этот эпизод, то довольно много мы говорим информации да. про це. Ну, и, и, по, и по статистике он очень популярен. Да. So, значит, это было, конечно, обязательно огонь. Это были обряды очищения, связанные с очищением силы огня, опять же, сжигание старого, всякого, там, и почитание предков обязательно. То есть, в принципе, мотивы обрядов, они чаще всего сохраняются. Меняются, ну, даже не мотивы, а структуры обрядов. Это всегда огонь, это почитание предков, потому что предков всегда благодарят, это обязательно. Обычно различается только то, что просят от духов. Вот. Угу. Это, как правило, делается в конце, с благодарностью. И в основном, в весеннее равноденствие просили духов именно дать изобилие. В Новом году, то есть, что Кочевые народы просили хорошие охоты, там, или если это народы, жившие у океанов и морей, это там, ловли морского зверя или рыбы. А земледельцы просили урожай, конечно. А современный человек может просить духов именно о воплощении своих замыслов, то есть то, о чем мы говорили в начале, про проекты. Про ну, идеи. то есть можно зажигать, да, можно просто зажигать огонь, там, если это делать и дома, Свеча или там благовония, я обычно вот использую тибетские благовония, такие нейтральные. Вот mm -hmm. самое главное, что вообще в этом всем это ваше внимание. Вот силы, которые, так сказать, движут время, движут год, <laughs> все это толкают вперед. Если человек вот начинает замечать эти праздники, ходит с ними в резонанс с этими праздниками, с этим колесом года, да, то эти силы замечаются. Да, синхронизируются. Да, силы эти его замечают этого человека. И тоже он попадает в этот поток. Вот. Становится а, более а, да Можно так. Да, так сказать. да Что okay. важно, тут дело именно ваше внимание, в первую очередь. Если вы просто хотя бы немного в этот день уделите этому внимание, там, зажите, зажите, там свечу, например, uh -huh. подумайте там, о предках, поблагодарите предков за, за их поддержку, за то, что вы есть вообще в этом мире по их заслугам. Okay. И попросить ваших духов, именно ваших духов, которые у каждого человека есть, это духи покровителей, которые часто называют ангелы-хранители, учителя, попросить о решении каких-то вопросов. Может это быть вполне такие, скажем, ну, обычные жизненные вопросы. Вполне приземленные да. даже, не, не какие-то там да. высокие материи, а вполне ну, жизненные вещи. Поэтому И вот это вами... самое главное, что делали в угу. романских культурах. Но, насправді тут це крім того, що це в шаманізмі є, я, я в цьому і наукова складова теж. Тому що, коли ти налаштовуєшся на такі речі, твій мозок налаштовується вирішити якусь там проблему чи якесь питання, яке в тебе є, правильно? От. І я думаю, що це якраз згодно з тобою, що це якраз гарний час для цього. І якщо ви вірите в астрологію, це теж в цьому році, взагалі, там якраз новолуння. Новий а, на волоні, да? Прямо ну, на новий місяць, да, а. А, да, там між цим ага. днем, якраз ага. перший день ну, місяця буде, да? Да, Місяць впливає, Ну абсолютно. Він впливає на, якщо місяць може впливати на води океанів, морів, да там коли вони там прибувають, убивають ці всі переливи відливи. Ми знаємо, що впливає на жінок, на цикл. Тобто, mm -hmm. і ми, як люди, всі з води там хто 70, хто 80, хто 60 відсотків, yeah. але це дуже великий відсоток. Да, тому yeah, місяць теж впливає. П'яти в воду, так? Да? <laughs> Пійте <laughs> да, воду. Я думаю, що ми в принципі сьогодні поговорили про це свято, і я думаю, що ми ще поговоримо і про літнє сонцестояння, коли воно настане. Mm -hmm, От хто не чув про зимове, можете піти послухати теж. Дякую за те, що слухали наш подкаст. І якщо вам було цікаво, ставте лайки, вподобайки і все інше. Пересилайте друзям, коханим і не другам, хай теж <laughs> слухають. От, дякую всім за увагу. З вами була Ірина і Максим Дякую всім. До нових зустрічей